Не надо покупать машину. Она, это обуза. Бензин дорого, ремонт, страховка, на учет, стоянки, одни скандалы, риск, поджигают, угоняют. Вот зачем такую себе обузу делать? Зашел в трамвай, сел на свободное место, сзади где-нибудь, доехал до места работы, поработал, вернулся, сел в трамвай, доехал до дому. Какая машина? Тихо, спокойно.